Мирон, прости, я и впрямь, видно, что-то попутал. Увлекся этими мечтами всего на минуту. В голову стрельнул успех, и я с чего-то вдруг решил, что искусство — это общий дом для нас всех. Прости, я думал, можно просто начать читать рэп. Никогда не был в таком глубоком заблуждении. Рыжего уёбка никто не предупредил, что слово «рэпер» должно быть в свидетельстве о рождении. Ну и прости, я был не прав все эти годы. Твоя музыка может не нравиться только долбоёбу. Не напишу я Иордана в своей жалкой жизни. Хочешь, приходи и еще разок меня отпизди. Не был на рэп-мьюзик, не благословил Владвалов. Я не внес культуру вклад, сделав батл на 20 лямов. Баста может не объявлять награды за наши головы. Мы сами придем и смиренно опустим в пол их. Прости меня, Мирон, я понял, я не артист. Тронув вашу игру, видимо, я был не прав. Но все равно ведь он не сможет мне запретить делать то, что люблю. Лайна в срагу ебать. Иди вам, ублюдок, послушай сюда. Ебал, ты готов, нужно обитать и читать. Пойди, все ученики присутствуют, вы злорики. Хочу не сутствовать, блядь, веселый, просто писать. Я думаю, что сказать, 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 что сказать,